Здравствуйте, здравствуйте. Я, хочу, я хочу вам показать свою юту, которая у меня есть. Я сейчас сижу в ноте и э, Смотрю свои сообщения. Вот. И вот. Ты не знаешь, что я тебя люблю, но я ему не верю. Так что так-то не надо писать. по мои такие. Вот. Вот у меня юта такая. Очень необычная. Вот. Она стоит у меня в зеркальце там. В углу. И она находится вот так. Сейчас вам открою это. Когда я открою, у меня будет такая-то сумка. Это вот такой-то USB. Мой. Там и э, какой-то клей для лака. Вот. И там куча такой ногтей такой-то. И вот здесь у меня такая м, косметичка. В косметичке там что-то есть. Но его не буду этого показать. Потому что это у очень личное такое. Я никому этого вообще в жизни не показывала. Даже к маме Она будет не ругать. Вот такой у меня очень запах, очень прям суперский, вкусный запах. Вот там здесь цветочек. Я когда-то, если у него уйдет запах, я делала с моим, с моим спреем маленькое. Это я была, была... Вот. когда я была маленькая, но еще и у меня есть. И пахнет она <laughs> малиной. От 3 лет. А мне уже 12. <laughs> ну и его до сих пор мне нужно, потому что для девочки это не нужно. Мне это нужно. Вот. И цветок мне очень тоже нужно. Для... Это какой-то есть такой-то наушники. Это для, вообще-то, для ноута. Но я его использую для телефона и для ноута. Не все равно. Но у меня есть наушники. Это все главное. У меня есть такая-то бантик, очень хорошенькая. Здесь это, это, бусы такие. У меня есть такой э, лак для волос. Гуд такого написано, если я не ошибаюсь. Вот там зарядки и мне такой шильчок, и там стопи, и такой-то наушники, там все бусы сделаны из ракушки, там все бантики, там все мое украшение, одно украшение, вот и вот это такой сердечок у меня есть. Там. Вот у меня есть лак для волос. Это из Арифлейма, это там море. Там море, куча такой-то Я еще его не использовала. Так -то. Это мне подарили на день рождения моя тетя, которая у него сегодня нет. Нет, не его. Нет, не его Вот такие очки. Они не мои, они мамины. Они мне они очень так-то нравятся. вот здесь моя USB для фотоаппарата. И вот так-то. Я хочу показать мое украшение. Я его сюда спрятала, чтобы никто не украл. Но после этого видео я это положу в другое место надежное. Это Шваровские. Вот такие вот у него коробочка очень такая удобненькая. Если вы хотите ходить в эту в сайт, тогда надо www.soravki.com Здесь так написано. Вот. И я открываю вот так его. И там есть мои все украшения из шаровки Они очень стоят так-то до доллар, по-моему, или рублей, или так-то грант такой-то. Вот, вот это здесь вся бриллианта. И вот он такой-то фиолетовый а вам покажется как-то синенький. Он такой-то фиолетовый. Вот, вам не нужен. И вот э, это смайлики э, такой-то. Для меня, конечно же. И после этого у меня есть такой-то украшение вот такое, очень нежненькое это тоже от Шаровского не знаю сколько он стоит вот, и потом здесь есть такой-то там три, если вам видно там три есть бижутерии там бриллианта вот, второе вот, и там вот это Шаровский у меня есть вторая, вторая коробочка, но я хочу, чтобы все были в одном коробке, чтобы где-то не, не потерялось. Вот. У меня есть такой-то, сделанный из перца, по-моему, так-то. Вот. Такой-то бусы. Очень надежные от, от, не знаю, от кого уже я. Можете, сегодня их ношу. Я их буду носить сегодня. Я уже видела его. У меня такая есть. как вот такая. Цепь такой-то. Это не мое, это мое братина. Я его не буду взять. Потому что... Это так, такое -то не новое, диска, которые... вот мое, моя, моя которая... Вот так-то. У меня закончилась моя юрта. Что там есть? где-то, Вот. Там закончился который я вам хотела показывать. А -а -а, ох, сейчас списки прям. Если вам хочется перейти, вот тогда вот так. Я вам как-то показывалась, да? Вот. И я ее на своем положу на свое место. В и хотите, если я покажу мою маленькую себя? Вот и Я была модненькая такая очень. Мне нравилось, когда э я фотографировалась. Э мама мне не говорила, что ты такая была модненькая. И у тебя было много... Э так-то. <софрес> Прям одежда, И ты нам показывала моды, и мы смеялись. Так-так-так. Так вот. Если вам так-то видно, я буду снимать так. Если вам так -то не видно, тогда я буду снимать так. Вот. Вот. Если я поеду в этом августе, уеду в Турцию. Так что я буду там снять видео. Очень такое прикольный, будет прикольно. До этого я буду купить себе iPhone 5. В этом, в последнем, в следующем видео я буду показывать свой телефон, который у меня есть уже три года. Вот. И свой ноут, ноутбук. И поздравления. Так что, всем пока подписывайтесь на мой канал, оставьте свои комментарии внизу и лайк. Всем пока. Я чтобы я хотела, чтобы вы мне подписывались. Пожалуйста, подписывайтесь на меня, которые смотрят это видео. Девочки или мальчики, или такой взрослый. Всем пока.